Потому что, конечно, там, представить себе, там, условно говоря, там, штурм Киева, ну, я пока как бы не в состоянии, если честно. Или там какой-то там, не знаю, ядерный удар по Львову, там, или еще что-то там вроде, так сказать, пока что-то не вижу для этого перспектив. Говорить про это можно, конечно, это грозно, как бы потрясая, как бы, да, это самое, значит, кулаками, но в реальности что-то пока, так сказать, не наблюдается. Вот Эстония говорит, давайте пойдем дальше, мы вот первые возьмем удар на себя и, значит, примем закон о том, что не только доходы от замороженных российских активов конфисковывают, но и сами замороженные активы в Эстонии там на, аж на 37 миллионов евро накопилось. Вот. вот такие истории в Европах. Ну, а чем не конфисковать? Мы же ничего не делаем по этому поводу. Мы так что-то так намекаем все, опять же, там в каких-то сообщениях, типа, да вот мы сейчас тоже, мы сейчас тоже что-нибудь придумаем. Ну и что мы придумали? Какие-то такие, так сказать, такие туманные заявления насчет того, что а у нас тут есть какие-то активы. Ну где они, какие активы? Ну расскажите, какие то активы? А есть ли они на самом деле? А даже если они есть, так сказать, готовы ли хоть что-то вы с ними сделать? Вы до упора как бы ждали, как бы это самое, так сказать, с этими бумажками, вам говорили, как бы заберите эти бумажки оттуда, вы не собирались это делать, поэтому я не знаю, как бы, да, вот, наверное, конфискует, наверное, конфискует, что нам по этому поводу делать, но я так понимаю, что ничего не будут mm -hmm. делать, скорее всего. Вот, и ничего не будет делать, а, значит, что надо будет говорить по этому поводу? Надо будет говорить, какой ужас, так сказать, какой кошмар, и это вот на Западе, там двойные стандарты же, елки палки Главное это почаще повторять. Вот повторять все время, двойные стандарты, двойные стандарты, двойные стандарты, и люди перестал... Сейчас уже тройные, четверные. Тройные, пошли. четверные стандарты, какой ужас, как бы, да. И как бы, так сказать, чем больше человек кричит эти самые воры-воры, как бы, да, так сказать, да, или волки-волки, а ему меньше, а ему все меньше и меньше верят, потому что, ну, уже мы слышали, да, хорошо, слышали двойные стандарты. Как вы говорите еще? А опять двойные? Опять двойные? хорошо. А еще раз, снова двойные стандарты? А завтра что скажете? Двойные стандарты? Вот это да. А мы-то думали, что это двойные стандарты, а это двойные стандарты. Вот это да. Хорошо, тройные, о, тройные стандарты уже интересно. Сделали вы что? ничего. Мы как бы вот заявляем о том, что это двойные стандарты, и что? Вот, то есть, грубо говоря, так сказать, ну, вот они конфискуют. Да они уже все конфисковали, господи, уже ничего нету и не будет, да? Вопрос там, наши действия какие по этому поводу? Вот они, так сказать, в чем заключаются вот эти наши действия? То есть, есть какая-то какая программа как бы по этому поводу, да? Непонятно, непонятно. Вот, То есть, опять же, я бы что-нибудь как бы, с удовольствием бы в этом смысле обсудил, так mm. нечего же сказать, потому что mm. там какие-то туманные заявления, что О -о -о, мы знаем, но вот кто знает, то пусть и скажет нам. Вот я не знаю. Вот говорят, у нас там есть только денег там, на это самое. Вот такие-то компании, какие компании? Все компании уже ушли. О чем вы говорите? Так сказать, да? Где эти компании? О каких компаниях идет речь? Назовите, перечислите по именам эти компании. Их нет уже здесь давно. Что имеется в виду? Имеется в виду оборудование, которое они завезли там на сборочные предприятия? Как вот это имеется в виду, что ли, да? Ну, то есть, вот опять же, как бы, да, ясно, что все они как бы дадут, и за наш счет будет все это делать. Да? Вот вопрос там, вопрос там, так сказать, какова должна быть наша реакция. Наша реакция будет выглядеть в гневных комментариях. И главное, эти гневные комментарии повторять каждый день. І тоді то, щось -то зміниться несомненно, я вірю в Це Це не може статися ніяк. Що стосується Помпео, ми обіцяли поговорити про це. Так, це доволі ефективний план. Там є одне застереження, яке може бути сильно болючим для української громадської думки, що Україна може втратити частину території. Я маю на увазі план, який надрукував The Wall Street Journal. Щодо решти, це ідеальний план з точки зору суверенітету України. Це членство в НАТО і решта речей, які повторюються, як у Бориса Джонсона, в його плані, який у ЗДЕЛМейл ми теж бачили напередодні. Так поступитися якоюсь частиною території, але якою саме чотирма областями плюс. Крим, чи лише частиною цих чотирьох областей, це питання переговорної позиції, яка помпеоно втякає, буде позицією Трампа по переговорах, а саме по цих частинах. Біда в тому, що якраз перша частина плану, абсолютний суверенітет України, неприйнятна для Москви, повинен прийматися тим, щоб ці санкції скасували. Це третіх країн санкцій. А от щодо позоблокового статусу, тобто недопущення вступу НАТО України, тут Москва не відступить ніколи.